Механическая пила из Техаса. Разрежь меня на части. Расчленение по-техасски при помощи механической пилы. Как бы советские прокатчики не называли фильм «Техасская резня бензопилой», который, кстати, официально в СССР никогда не издавался, само название фильма не оправдано, так как бензопила за весь фильм режет только одного человека, а также в конце фильма кожаное лицо случайно режет самого себя. Изначально первые версии из этой франшизы я увидел именно ремейк «Техасской резни бензопилой» 2003 года. Он мне попался на DVD-диске 5 в одном. Там было 4 старые части и одна современная на тот момент. И на этом же диске я посмотрел оригинал, на который я сегодня делаю обзор. Когда я его включил, я его посмотрел только половину. Дальше я смотреть не смог, потому что он очень скучный, затянутый и выглядел как дешевая подделка из 70-х. Мне было очень тяжело смотреть этот фильм, но сегодня я выбрал его для обзора по той причине, что он все-таки интересен как феномен. Я его недавно пересмотрел, он мне понравился больше, но мое мнение не изменилось. Это такая же дешевая подделка из 70-х, так как это, скорее всего, первый слэшер вообще в истории кино. Он все-таки интересен, и на него стоит, конечно же, обратить внимание, так или иначе. «Техасская резня» вышла в 1974 году. Давайте посмотрим на фильмы, которые выходили примерно в это время и повлияли на сюжет этого ужастика. «Психо» Альфреда Хичкока 60-го года. В этом фильме, как и в «Техасской резне», использовался прототип реально существующего маньяка Эда Гейна. Если что, Эд Гейн — это тот самый маньяк, который носил человеческую кожу на лице. На его прототипе, кстати говоря, было сделано много фильмов ужасов. «Ночь живых мертвецов» Джорджа Ромеро, 68 год. «Техасская резня» схожа с ромеровским фильмом тем, что здесь показана сатира на американское общество, то есть отчасти это социальный хоррор, а также по изначальным сценариям оба этих фильма задумывались как комедии. «Соломенные псы» 71 года. Это психологический триллер, в основу которого положено противостояние городского жителя и деревенских парней. То есть, так сказать, в том фильме была демонизация деревенщин. Здесь тоже такое будет. Чтобы лучше понять фильм, мы должны знать две главные мысли, которые пришли к Тобу Хуперу, когда ему было 30 лет, на момент съемок. Первое. Во время просмотра новостей его поразила жестокость, которая там показана. И он невольно при просмотре пришел к мысли, что монстры живут среди нас. Но их нам не показывают, и поэтому он надел маску на своего монстра. И вторая мысль, когда он стоял в очереди в супермаркете, он подумал, как бы побыстрее пробраться через толпу. И тут невольно он заметил бензопилу на одной из полок. И он понял, что если совместить толпу людей и бензопилу, то получится фильм. Фильм начинается со слов о том, что он основан на реальных событиях. Разумеется, в свое время это породило множество слухов и легенд о том, что же там случилось. Но даже исходя из того факта о том, что эти события якобы произошли 18 августа, сами по себе съемки закончились 14 августа. Так что я думаю, на этом дискуссию можно закончить. Позже в интервью Тооб говорил, зачем он так сделал. Это был ответ на то, что правительство лгало нам о вещах, которые происходили по всему миру, включая Уотергейтское дело, нефтяной кризис, массовые убийства в Вьетнаме, то есть это такой типа стёб над обществом, родом из 70-х годов. Отмазывается. Стоит сказать, что трюк с надписями о том, что фильм основан на реальных событиях, сейчас используется чуть ли не в каждом фильме ужасов. Самый большой пик этого трюка был достигнут в фильме «Ведьма из Блэр», где создатели пошли еще дальше. Они сделали множество фейковых сайтов, фальшивых статей, проделали очень большую работу по созданию ненастоящего фона тех событий, о которых идет речь в фильме. Многие из сайтов до сих пор, кстати, работают. И как вы можете понять, везде утверждалось о том, что события в фильме «Ведьма из Блэр» реальны. Скажу лично за себя, когда я посмотрел именно ремейк 2003 года, вот первую часть из этой серии для себя, я верил всему происходящему, когда я смотрел типа хроникальные кадры, которые сделаны в начале фильма, у меня не было сомнения, что этот фильм основан на реальных событиях. Также в начале фильма звучит такой необычный звук. Он будет повторяться много раз еще по ходу фильма. Сейчас этот звук стал культовым, его используют в разных фильмах ужасов, а также почти во всех ремейках и продолжениях «Техасской резни», а также он будет использоваться в компьютерной игре, которая скоро выйдет.
Далее у нас звучит новостная сводка о том, что жители Техаса долгое время обеспокоены вскрытием могил, и значит орудует какая-то шайка вандалов. Это отсылка к Эду Гейну, который грабил могилы. Какие-то части тела он хранил в холодильнике, с каких-то он снимал кожу, ну и так далее. Интересный факт. Человек, который зачитал новостную сводку, позже рассказал, как ему дали листок бумаги. Он зачитал текст и с ним тут же попрощались, дав ему сигарету, не скажу с содержанием чего. Позже он посчитал, что это и было его оплатой. Также в вступительных титрах и в первых кадрах фильма мы слышим сводку новостей о различных преступлениях в городе. Молодой человек, смотревший спортивные соревнования по одному из местных телеканалов, выпрыгнул из окна квартиры на 10-м этаже. Что интересно, во всех ремейках акцента на новости больше не было. И как следствие не было в принципе никакого социального подтекста. Итак, на семейном автофургоне едут 5 молодых людей. Они отправились в этот путь, чтобы удостовериться, что могилу дедушки главной героини не разворотили вандалы, о чем было сказано в начале фильма. Многие зрители фильма, а также критики отмечают о том, что в этом фильме не за кого переживать. Все персонажи безликие, они не вызывают симпатию, они неинтересны. О них нам вообще мало что рассказывают, и я с этим абсолютно согласен. И это именно та причина, по которой я выключил этот фильм после первого просмотра. Я посмотрел только половину фильма. Фильм кажется очень дешевым. Итак, что мы знаем об этих подростках? Есть подруга главной героини, и все, что мы о ней знаем, это то, что она увлекается астрологией. А также у них есть друг Кирк, о котором мы тоже особо ничего не знаем. Есть главная героиня, есть ее парень и есть брат Франклин, который, наверное, выделяется из всех. Во-первых, тем, что он передвигается на инвалидной коляске, а во-вторых, тем, что он абсолютно мерзкий человек. Тоуп Хупер отказался делать моральную скидку этому персонажу только из-за того, что он сидит в кресле. Молодец, режиссер, не побоялся показать свое творческое видение. Франклин плаксивый и неприятный. На этом наше внимание очень сильно акцентируют. Я долго думал, докуда дошли отголоски этого персонажа в современном кино, и вспомнил только один фильм. Очень страшное кино 2. Либо я не знаю, на кого это еще может быть пародия. Давайте разбираться, почему персонажи получились именно такими. Первое. Критики отмечали, что Тоуп Хупер больше зациклен на создании реалистичной атмосферы, чем на драматургии. То бишь, таким образом Хупер хотел изобразить реализм повествования. На эту идею играет и то, что все актеры были непрофессионалами. И им, кстати говоря, выплачивали половину зарплаты, а вторую половину обещали после выхода фильма в кинотеатр. И, конечно, нужно сказать об ужасном переводе в этом фильме. Половина диалогов, в которых и так мало что проясняется, русскоязычному зрителю становится еще менее понятно. Дорогая, я отведу тебя к шерифу, пошли. Эй, парни, пропустите, здесь похоронен дедушка этой девушки. Все время там был неизвестный Клайд. Клайд и сам не знал, они не знали почему. Здесь что-то происходит, а ты ничего не знаешь. Я вижу. Вторая причина, почему эти подростки не очень обаятельны, это то, что они являются хиппи. В первоначальном сценарии, который предполагал больше бюджет фильма, в нем было заложено много символики хиппи, и на этом сильно акцентировали внимание. Чтобы вы понимали, хиппи — это молодежное движение из небедного класса населения, которое боролось против войны во Вьетнаме. В кинематографе принято показывать хиппи, как правило, негативно, по той причине, что их протест был выражен в бездействии. Они отказывались от работы, употребляли всякие запрещенные вещества, выступали за свободную любовь. Кто-то отказывался от городской жизни, живя где-то на отшибах. Кульминацией движения хиппи, как правило, считается убийство бандой Чарли Мэнсона Шерон Тейт. Начиная с этого момента все движения хиппи стали прикрывать, и кино, конечно, этому способствовало. Короче, в фильме показаны хиппи, которые приехали из города, не зная, как сейчас живет бедное деревенское население. О бедности в этом фильме еще пойдет речь. И третье. Сейчас персонаж скажет спойлер о том, что будет в фильме. Видите эти здания? Это там их убивали. Они били их по голове огромной кувалдой. Ужасно. И обычно их не удавалось убить с первого удара. В этом фильме молодые люди изображены как скот. Вот вам, пожалуйста, параллель монтажной склейкой. И, конечно, по смыслу всю молодежь убивают так же, как, собственно, убивают скот. Именно по этой причине фильм считается про-вегетарианским. И, кстати, главная героиня – вегетарианка. Сама идея того, что людей сравнивается с котом, мясо которого мы каждый день покупаем в магазинах, и если это переложить на человека, то есть это было бы человеческое мясо, то это сама по себе идея, она вызывает неприятие. Это абсолютно вегетарианский фильм.
Например, Гильермо Дель Торо после этого фильма стал вегетарианцем. Кстати говоря, идея о том, что из-за бедности люди поедают друг другу, она заложена в фильме Джорджа Ромеро «В ночи живых мертвецов». То есть, в идее зомби, которую он также будет развивать в последующих фильмах, поедание друг друга – это не что иное, как метафора желания бедных съесть богатых. Так сказать, социальный каннибализм. Тоуб Хупер в молодости часто проезжал возле скотобойни, и это оставило след в его памяти. В фильме показана именно эта скотобойня. Также нам показывают, что в фургоне неуютно и жарко. Возможно, Хупер опять проводит параллель между скотом, который сидит в загоне, и этими молодыми людьми. Подытожим все вышесказанное. Студенты в этом фильме являются хиппи и изображены как тупой скот. Все актеры, которые являются непрофессионалами. Самое смешное, что все последующие изображаемые подростки в слэшерах будут именно такими. Будут провозглашать свободную любовь как хиппи, будут что-то там употреблять, и все они будут изображены как тупой скот. И всегда они будут неприятными. Это прародитель всех так называемых студентиков, которых будут убивать в последующих слэшерах. А еще многих режиссеров этих фильмов можно назвать тупым скотом. Итак, молодые люди решили заехать в старый дом, в котором жил их дед. По пути они подбирают странного парня, который попросил подвезти его до своего дома. Заодно предложил им зайти к его семье домой пообедать. Прошу вас заметить, как переигрывает этот актер. И я сейчас не имею в виду его плохую игру. Дядя работает на бойне. Эй, там работал мой брат. Это такой стиль повествования, переигровка, гротеск. Такой же прием использовал Стэнли Кубрик в фильме «Сияние». Это сделано для того, чтобы показать, что здесь происходит что-то не так. То есть действия слегка преувеличены, чтобы выбить зрителя из колеи. Этот парень говорит о том, что на скотобойне внедрили более гуманную систему по забою скота. Вместо того, чтобы забивать скот молотком, как раньше, скот стали пристреливать. Из-за этого пропадает множество мяса из голов скота, которое потом можно использовать в пищу. Из-за этого многие, кто работал на скотобойне, потеряли работу. Далее этот парень стал совершать странные вещи. Сначала он порезал свою ладонь ножом, взятым у Франклина, потом сфотографировал Франклина. И обидевшийся на то, что Франклин не хочет покупать его фотографию, он сжег ее, устроив пожар в фургоне, и наконец достал свою бритву, порезал руку Франклина. После этого ребята выгоняют этого странного автостопщика из фургона. Итак, дамы и господа, это был юмор. Посмотрите на еще один момент в начале фильма. Фрэнклин. Это тоже юмор. Да, это юмор, над которым, наверное, никто не посмеется. И тем более в 1974 году, когда все верили, что эти события основаны на реальных. Да, это юмор. Это юмор, на котором может посмеяться, наверное, только больной человек или человек с определенным спецификой вообще восприятия юмора. Изначально режиссер задумывал этот фильм как комедию. К тому же вторая часть, кстати, и является комедией. Покажу вам современный пример от робо-зомби. Кстати, фаната фильма «Техасская резня бензопилой». В этом фрагменте некий больной маньяк отбирает машину у мирных жителей. Бери свои грязные лапы. Ты не любишь клоунов. Почему? Я боюсь. Разве это не смешно? Ведь мы умеем смешить. Советую тебе найти ответ, ибо я вернусь, чтобы проведать тебя и твою маму. И если ты повторишь, что не любишь клоунов, я перебью всю твою поганую семейку. А сейчас по команде из машины пошел вон! Живо, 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 живо! Это юмор, так как все, что делает этот клоун, это сделано ни для чего. Это не страшно и драматургически не необходимо. Это юмор, над которым, наверное, не предусмотрено смеяться, но другого варианта нет. Вы, конечно, можете над этим посмеяться, но главное, чтобы вас при этом никто не видел, а иначе люди просто-напросто вас осудят. Возможно, это делается, чтобы вывести зрителей на эмоции или спутать их, чтобы зритель не понимал, что они смотрят. Я все это клоню к тому, что «Техасская резня» помимо всего своего влияния на кинематограф еще является прародителем первого трэш-ужастика в истории. Кстати, по словам актера, который играл автостопщика, рассказал, после съемок к нему подошел солдат из штата Техас, пожал ему руку после этого фильма за то, что преступность снизилась на 18%, так как зрители усвоили о том, что нельзя подбирать автостопщика
автостопщиков. По пути ребята заезжают на автозаправку. К ним подходит приятного вида хозяин заправки и говорит, что бензоколонки пусты, и после этого он предлагает им остаться на барбекю, но они отказываются. Как вспоминает сам Тоуп Хупер, как-то раз в молодости он проезжал возле заправки, в которой не было бензина. Машины выстроились в очереди, а телевидение в это время утверждало, что нехватки бензина нет. Короче, как вы можете понять, Тоуп Хупер не любил очереди. Также работник заправочной станции упоминает, что нельзя заходить в дома людей без приглашения, так как хозяину это может не понравиться. Как вы можете понять, именно таким и будет первое убийство. В этой же сцене мы можем увидеть, как местное население пытается заработать как может. В остальных частях техасской резни, кстати говоря, акцента на бедности не было сделано, кроме, наверное, техасской резни бензопилой начала. Как вы можете понять, автозаправщик, который предупреждает молодых студентов о том, что не нужно ехать туда или сюда, это штамп, который будет использоваться во всех фильмах ужасов. Итак, студенты добираются до дома, где жил их дедушка. И тут хочу обратить ваше внимание, как нам опять отвратно показывают инвалида, который злится из-за того, что его сестра с парнем и с другими друзьями веселятся на втором этаже. Но он просто не может туда подняться. Да и вся их компания тоже не подарок, если честно. Чего они не могут человеку помочь? В середине фильма всех друзей убьют, и останется только брат и сестра. Такой же прием был использован в фильме «Дом восковых фигур», где были брат и сестра, которые выживают в конце фильма. Здесь будет почти так же. И брат также показан неприятным человеком. Ну, типа семейные узы помогают им выжить. Далее друзья главной героини Пэм и Кирк решают прогуляться. Идут в соседний дом, который оказывается пустым. Хотел бы акцентировать ваше внимание на том, что все сцены сняты как бы подглядывающей камерой, как будто кто-то следит за главными героями. Самое интересное развитие этого приема используется в компьютерных играх, например, в Silent Hill. Также в фильме сделан большой акцент на звук окружения, травы и работающего мотора. Этот прием используется в фильмах ужасов для того, чтобы вызвать у зрителей чувство опасности. Так как при возникновении опасности человеческие чувства обостряются, мы начинаем вглядываться и, конечно, мы начинаем вслушиваться. При страхе человека все маленькие шорохи, скрипы, половиц, не знаю, ветер за окном, все это человек начинает слышать намного громче, чем он слушал бы это в спокойном состоянии. Далее Пэм остается ждать Кирка на улице, а Кирк идет исследовать дом. Давайте разберем эту сцену поподробнее. Давайте разберем эту сцену, которая вошла в разные списки, как самое страшное, как самое пугающее, наравне со сценой, например, из «Сияния», когда Джек Николсон рубит топором дверь. Эта сцена вошла в разные учебники, как самое страшное. Давайте посмотрим. Итак, самое крутое, что здесь стоит сказать, то, что прошло 34 минуты с начала фильма. То есть не было ни убийств, была какая-то вообще... Какой-то роуд-муви было до этого с непонятными, неинтересными подростками. И то, что сейчас будет, мы, конечно же, не ожидаем. Есть кто дома? Вот, что стоит сказать о комнате. Первое, это то, что у этой комнаты есть перспектива. Мы можем только догадываться, что там находится. Есть некая глубина. Вот из этой глубины выйдет кожаное лицо. Эта глубина сработает особенно, когда этого парня, которого он ударит, он как бы закроет за собой дверь. То есть он заберет человека в неизведанную глубину. Вот из-за этого тоже она будет очень страшной, из-за этого сцена. И здесь будет быстрый монтаж, что тоже важно. За весь фильм до 35 минут не было быстрого монтажа. А здесь он будет для того, чтобы, собственно, нас сбить с толку. Как бы все очень просто. А звук свиней, как я уже говорил, это записанные звуки животных, которых вели на бойню. Он специально, то есть Тоуп Хупер заходил на бойню, записывал эти звуки, и здесь, ну, опять же, параллель между человеком и скотом, который идет на бойню. Вот нас акцентирует на этом помещении внимание. Пэм. Стоит сказать еще, за ним свет, перед ним тьма. Перед героем. Тоже это важно, тоже это играет. Убийство будет очень быстро.
и вот он споткнулся. Это важный тоже элемент. Это для того, чтобы, так сказать, сбить нас с толку. Как и все приемы в ужасах, они работают ровно для того, чтобы сбить нас с толку. Вот здесь вот очень простой, он очень до тупости простой прием. Человек просто споткнулся. Извините, что я прервал, сейчас посмотрим нормально. И появится кожа на лицо, и будет быстрый монтаж. Он как скот, получается, дрыгается, да, которого забивают. Очень жесткая сцена, вообще до этого мы не предполагали, что такое будет. И вот такое быстрое закрывание двери. И молчание. Кирк. Ну, собственно, это круто, действительно. Я запомнил вообще, в принципе, вот эту вот комнату красную. Почему-то вот после просмотра. Единственное, вот что мне запомнилось, вот после первого именно просмотра, это эта комната. Потому что наш страх сам додумывает, что там, что в этой комнате, куда она идет, там так много костей, что там находится. Вот еще одна сцена, которая, ну, тоже очень часто отмечается. Это один из примеров высокого операторского искусства. Она подходит к дому, и дом становится больше нее. То есть дом ее поглощает. Сейчас она остановит камеру. Да, и вот она меньше. Дом уже огромен. Дом уже намного больше, чем сама героиня. И нас еще и оставляет оператор, что самое страшное. То есть чувство одиночества вызывает. И она заходит в тень. Сейчас в течение, не знаю, 5, по-моему, 10 минут произойдет 4 убийства. Или 5. Всех героев убивают там буквально за 5-10... Ну, короче, быстро их убивают. И это тоже резко, это неожиданно. Это очень свежо даже по нашему времени. То есть сейчас женщина, вот ее убьют, и потом будет еще парень-то убьет, его тоже убьют, собственно. Вот эта женщина попала в комнату, здесь кости разные разбросаны. Кости хотели достать бутафорские, но режиссер, как сам рассказывает, проще было достать настоящие. Вот этот скелет из Японии настоящего человека, он потому что стоил дешевле просто-напросто. Стоит отметить звук. То есть, опять же, чтобы сбить нас с толку. То есть, то ли музыка, то ли мелодия, то ли что это, непонятно что. И сейчас она будет выбегать, женщина, и он, собственно, выйдет, откуда мы не ожидали. Кожаное лицо. Если персонаж слева, то слева он, поверьте, не появится. Если персонаж справа, с той же стороны не появится. Он всегда появляется с противоположной стороны. Еще хочу отметить желтые тона в этом фильме. Обратите внимание, то есть такой выцветший цвет. То есть такой болезненный желтый цвет, который как бы выцветание нам показывает. Такой же прием использовался у Сэма Пекинпы в «Соломенных псах». Тоже такой выцветший цвет, цвет сумасшествия. Еще это здесь плюс изображает жару. Вот он появился. И второе убийство. То есть буквально прошло несколько минут. Второе убийство. Довольно любопытно отметить, что неудачная попытка Хупера получить рейтинг PG привела к тому, что фильм стал еще более ужасающим. Создатель фильма жестко ограничил количество экранной запекшейся крови, но это оставило множество подтекстов и предположений для зрителей, что означает, что довольно много жестокости и ужасов было оставлено воображению зрителя. Конечно, нужно сказать, кем является само кожаное лицо в этом фильме. Ключом к пониманию является момент в жизни Тоба Хупера, когда он как-то раз увидел в ресторане тележку с говядиной. Он невольно включил воображение, представил, а что если там на кухне стоит маленькая корова с галстуком-бабочкой и ножом, который режет людей. Какие шаловливые мыслишки. Итак, кожаное лицо в этом фильме – это корова, которая режет людей. Это не человек, об этом говорит его визг, как у животного, а также у персонажей нет реплик. Исполнитель роли этого маньяка вспоминал, что изначально у персонажа были реплики, но потом от них просто отказались. Да и вообще этот актер
актер для подготовки к роли посетил школу для детей с ограниченными возможностями и наблюдал за тем, как двигаются и говорят ученики, пытаясь вдохнуть в этого персонажа какую-то драматургию, и чтобы нам было его немножко жалко. Сам Тоуб Хупер говорил, что кожаное лицо он как большой ребенок, который убивает в порядке самообороны, потому что чувствует угрозу. Та сцена, в которой он гонится с бензопилой за главной героиней, не в счет. То есть создатели не хотели сделать вселенское зло, каким изображает маньяка сейчас. Конечно, мы можем вспомнить, что персонаж кожаного лица основан на маньяке Эдди Гейне. Давайте для сравнения вспомним других известных маньяков кино, которые были основаны на том же прототипе. Бейтс из «Психа» и Баффало Билл из «Молчания ягнят». Все эти маньяки, как и кожаное лицо в этом фильме, они все пассивны. У Бейтса из «Психа» есть мумифицированная мать, которая держит над ним верх, хоть ее и нет в живых. А в «Молчании ягнят» Баффало Билл, во-первых, хочет стать женщиной, а во-вторых, сам Ганнибал Лектор в контексте называет его пассивным. Там где-то это было в фильме, сами найдете. Короче, как пишут зрители, чем больше вы смотрите «Техасскую резню бензопилой», тем более убеждаетесь в том, что кожаное лицо не такой уж и злодей. Он жертва деспота своей семьи. Он не убивает ради удовольствия. И вообще, будь у него нормальная семья, он мог бы найти себя в сфере искусства. Об этом говорят кости, которые он разложил в различные композиции. Это так мило. Помните молоток, которым убили первую жертву? Конечно, это молоток бутафорс, и удар был не настоящим, но этот удар был сделан настолько сильно, что оставил синяк под глазом у актера, и из-за этого он на самом деле упал. Этот актер, как и вся съемочная группа, к концу фильма возненавидели режиссера, и понадобились многие годы, чтобы простить его за все, что нам еще предстоит разобрать. Ночью Салли и Франклин, обеспокоившись долгим отсутствием остальных, отправляются вслед за ними в дом. В лесу маньяк, вооруженный бензопилой, убивает Франклина. Салли в ужасе убегает и оказывается на автозаправке. Там она встречает хозяина заправки, который, избив ее, отводит в злополучный дом. Во время преследования главной героини кожаным лицом актриса сильно поранилась, настолько, что часть крови на ее теле была настоящей. Также есть сцена, где главная героиня выпрыгивает из окна. Этот трюк выполняла каскадерша, но это не помешало актрисе повредить колено, когда она изображала падение на землю. В общем, кстати, одежда главной героини настолько была сильно пропитана кровью, что в последний день съемок она была практически твердой. Кстати, этот фильм стал пионером в изображении образа последней девушки, главной героини, которая выживает в конце фильма, ну типа как лейтенант Рипли. Вот, кстати, еще доля юмора от Тоуба Хупера. Итак, в доме оказывается большая семья. Кожаное лицо, сумасшедший парень, автостопщик, хозяин автозаправки и еле живой дедушка. Они все садятся за обеденный стол. После вся семья всячески издевается над Салли и, наконец, решает ее убить. В начале этой сцены мы видим, как кожаное лицо поменял свою маску. Как оказывается, по ходу фильма кожаное лицо носит 3 маски в зависимости от его настроения и состояния. И как утверждает режиссер, маски дают этому персонажу спрятаться, так сказать, от внешнего мира и быть кем-то, кем он не является. То есть кожаное лицо не может готовить в своем нормальном обличии, не может нормально есть. Ему нужна для этого маска. Потребность в том, чтобы быть не тем, кем ты являешься. Это та же суть, как в комедии «Маска» с Джимом Керри, только маска снята с живого человека. Я все-таки хочу построить логику фильма до сцены, где каннибалы садят главную героиню за обеденный стол. Главная героиня с братом раньше жили на этой ферме и являлись одними из местных жителей, после уехали отсюда в город. Девушка там нашла себе парня и друзей, которые являлись хиппи. Жили они хорошо, пока не узнали, что могилу дедушки ограбили и, возможно, его труп украден. И им нужно вернуться обратно. Получается, друзья девушки — это символ нового мира, а ее брат и дедушка — это символ прошлого главной героини. Так как хиппи изображаются плохими всегда, как я уже говорил, то всех новых друзей главной героини сразу же убивает, и она остается с братом.
Брата убивает тоже. И к началу этого фрагмента ее садят за обеденный стол. И их ужин по форме напоминает семейный ужин, то есть это как бы новая семья девушки, та семья, от которой она уехала ранее. И вот интересное замечание. Ее брат по комплекции и физическим недостаткам напоминает кожаное лицо. В новой семье тоже есть дедушка. Конечно, это другой дедушка, но на образном ряде параллели очевидно. Тоже есть дядя. То, что у них где-то есть дядя в деревне, об этом говорилось в начале фильма, кстати. То есть на уровне образного ряда это история о том, как девушка возвращается в родную деревню, избавляясь от оков своей новой городской жизни или оков современного общества. Но как она видит, жизнь здесь уже не та, что была раньше. Итак, вот к этой завязке режиссер мог здесь вставить какой-нибудь социальный комментарий, развив эту идею еще дальше, уточнив, почему новое общество уничтожает старое, например. Но он вместо этого решает все превратить просто в трэш. Это не есть плохое решение для этого фильма, просто я хочу акцентировать на этом внимание. И далее с логикой фильма начинаются большие проблемы. Ну, например, потому что здесь начинается сцена каннибализма. Есть сцена, где они хотят угостить главную героиню человеческим мясом. И кто-то, кстати, считает, что вот вся вот эта сцена это пародия на ситкомы, то есть нам здесь изображена такая фальшивая телевизионная семья. Ну, учитывая то, что маска здесь это метафора фальшивости, как я сказал ранее, и то, что постер второй части «Техасской резни» это пародия на постер «Клуб Завтрак», типичное подростковое кино, возможно, это и пародия. В общем, не знаю, сложно это все. Дальше они приводят мумифицированного дедушку, который пьет кровь главной героини. То есть это дедушка типа вампир-мумия. А потом они хотят, чтобы дедушка убил главную героиню. И это выглядит как традиция. В общем, как утверждает сам Тоуб Хупер, в этом моменте начинается повествование, в котором все куски сложно соединить воедино. Причем нам вообще не говорят, что здесь происходит и зачем это происходит. И в чем же здесь смысл. Единственный способ объяснить все это, по словам Тоуба Хупера, это понять, что это комедия. Я с этим соглашусь, потому что объяснить на образном ряде все события, которые происходят за столом, мне очень сложно. Метафоры прочитать становится уж очень тяжело. По этому принципу сейчас делают все трэш-ужастики. Всю эту сцену снимали в течение 27 часов подряд, так как контракт у актера, который играл дедушку, заканчивался через сутки. Внутри этого помещения не было кондиционера. И так как съемка велась средь бела дня, значит шторы были очень плотными, которые делали квартиру еще жарче. К тому же по всей квартире были разбросаны туши животных, которые были, конечно же, настоящими, которые тоже выдавали сильное тепло. Они еще и сильно воняли. Всю съемочную команду рвало, они выходили на улицу и возвращались обратно. В итоге все возненавидели режиссера и погружались в атмосферу ненависти и безумия, что, конечно же, передало съемке необходимый настрой. В наше время режиссерам такого просто бы не разрешили сделать. В одной из сцен главной героине необходимо было отрезать палец, из которого бы хлынула искусственная кровь, но трубка для подачи крови постоянно забивалась, и актер, игравший автостопщика, просто порезал ей палец на самом деле. Как он объяснил потом, они все просто обезумели, потому что все хотели выбраться из этой комнаты. В конце съемочного дня все трупы животных сложили за этим домом и сожгли впоследствии. Позже из этого дома сделали закусочную. Как итог скажу, сцены получились очень интересными, это в принципе креативный фильм для своего времени, но «Семья маньяков» проигрывает ремейку 2003 года по всем параметрам. В основном из-за шерифа. Итак, Салли чудом удается выбраться из плена. Добравшись до дороги, она останавливает грузовик. Следом за Салли на дорогу выбегает сумасшедший брат кожаного лица и попадает под колеса грузовика. Водитель машины помогает Салли забраться в салон, но кожаное лицо, которое следом выбегает на дорогу, пытается разрезать водительскую дверь бензопилой. Водителю грузовика удается сбить кожаное лицо с ног. Упав, маньяк ранит свою ногу бензопилой. Водитель в страхе убегает. Салли останавливает другую машину, на которой и уезжает. В последней минуте фильма показан разъяренное кожаное лицо, размахивающее бензопилой. Финальная сцена стала культовой и стала называться «Танцем смерти». Кожаное лицо разочаровался, что не поймал добычу, и на фоне красного злого неба он выпещает свою ярость к миру, который не может и не хочет его понять. Кто-то видит в этом танце смерти метафору всех предстоящих фильмов ужасов. Ярость зверя, который бушует против стихии и судьбы, бессознательно создает
создавая своим телом и оружием искусство. А потом возникает резкая тишина, чтобы подчеркнуть, насколько громкой была какофония из непрекращающихся звуков пилы и криков. Своей трэшовой второй половиной фильма Тоб Хупер свел все смыслы фильма на нет с противостояниями между социальными классами и сделал из фильма просто трэш, который сделан для того, чтобы просто повеселить людей. И это по сути и является сегодняшним искусством слэшера. После выхода фильма продюсеры картины искали кинокомпанию-дистрибьютора. Columbia Pictures отказалась по причине того, что не хотела марать руки этим фильмом. А вот независимая студия Bryanston Distribution согласилась. И так как, по слухам, эта кинокомпания принадлежала мафии и вообще вскоре объявила себя банкротом, они хотели кинуть создателей картины и не отдавать им процент с проката. Был скандал, и после судебного разбирательства и успеха фильма съемочной группе все-таки возместили все неуплаченные долги. Эдвард Нил, сыгравший в фильме «Автостопщика», часто смотрел фильм в кинотеатре и пугал ничего не подозревающих кинозрителей, похлопывая их по плечу. Понятно, что его наконец попросили остановиться. Спустя десяток лет после триумфального выхода первого фильма Хупер и сценарист Хенкель снова объединились для создания «Техасской резни бензопилой 2», но на этот раз у них не было такой свободы действий. New Line Cinema влезла в творческий процесс, и руководители не были так увлечены своей первоначальной идеей, которая заключалась в следующем. Они хотели сделать целый город каннибалов, и фильм должен был называться «За пределами долины Техасской резни бензопилой». То есть, как вы можете понять, режиссер хотел показать больное общество, а не конкретную семью маньяков. В последующих фильмах образ кожаного лица изменился. Это уже не была говорящая корова, как в этом фильме. И не было такого же социального контекста. Но из фактов еще стоит сказать, «Техасская резня бензопилой» вдохновила Ридли Скотта на создание фильма «Чужой» 1979 года. Позже фильм «Чужой» стали называть «Техасской резней бензопилой в космосе». Также в 2007 году фильм вошел в список 400 лучших американских фильмов за всю историю кинематографа.